А депутаты кто? Мы им дали полномочия, правильно? Так а где-то зафиксировано тогда, что они нас оповестили, что, они, да, это, что мы в курсе дела, и что это все делается с нашей, по нашей воле и с нашего согласия. Но это же нету. Вы все искажаете. Это же опять же та сама, э, это, та сама повторяется песня, как вот юрист начала. Вот так это. Вот, Ее объясняешь одно, ну, так и вы. И вот вы вот говорили сейчас, дайте отвечу, дайте, дайте отвечу. И сразу же уводите, не ответив до конца, вы уводите другой. Вот письма были потом, потом хорошо. Письма были. Но тем не менее, что из этих писем никакого не вижу я это, результата. Понимаете? Как и по дороге? Меня первый и наболевший вопрос. Где делся наш участковый? кто в настоящее время исполняет его обязанности и когда его можно увидеть. Ночью или днем, или хоть по телефону по какому-то звониться. Никуда. Ну, участковый постоянно нас снимает, э, постоянно участковый, наша участковая учится и будет уже официально э, в октябре месяца. И тем не менее, нам от этого не легче. Друг, ну, чего, где-то случится, сейчас, вам не дозвонишься. Сейчас, того. сейчас нас, Черкасский пункт, Выезжает всегда участковые а кто свободен. Если нужно дозвониться в милицию, пожалуйста, набирайте бесплатный телефон 102. И выезжает до вас сразу опергруппа, не просто один участковый, а выезжает Я оперативная. 102 переадресовывают на Черкасск. Днем участковый наш. А если вдруг там резня была, вот ко мне прибегал человек, там, Звоню в міліцію. Так, я позвонил на 102. Ми приїхав, я ще на сьогоднішній день, после... Визивали, звонили 150 раз, ніхто не приїжджав, скору визвали, водій канічку, одного посадять дорогу по І все. А той послав матом, бо він по радусами. Ото вся міліція. <головіка> та ніби збишся. Там отака, так була. Отаки там чоловіками вчора? А? Ні, ні оно поперед було а, ще. Ще більше без до той з Виховалося, <головіка> не дозволися. Виїжджала дітей гроші, є. ну нічого поховає дров позади. А міліція їхала, їхала і з концями. Позвонили до того, а він сам матом послав і що дві. Я знаю, що позавчора поки ні цього не до того Ну там чого у нього вкрали ще чи що. Соответственно, сейчас услышал мнение Балландо. людей. Вам ну, давай, нужно это что -то сделать? Ну вот, соответственно, вам и нужно как сделать какие-то шаги, чтобы обеспечить нам участкового, ну, не она, ждать она, до, она до она октября не месяца. Вот там люди будь, там ни не освещение, ничего. Убьют, и, знаете, Сама калитка, сама да. Да. Слыши, да. Я, <свеч> я, я еду тёплой я, а я раз на последний за... <клышко> не ехала, потому фонарик И все. Хоть по нигде не фонарика. В улицах по Чапальце тут иногда где есть фонарик. Хоть иногда, чтобы хоть видно было. Потому что у нас тишина. Да. Э, дешево... Я да, в то время люди ждут. Пришла, выдала все. А, а что на выходе? будет? Типа включал. Вот включал. Злана угу. ну, николай, я немножко, может быть, не хочу вас обидеть, но факт остается фактом. Оно... Едешь э, по селу ночью, и сразу видно, где живет председатель или исполняющий обязанности. У каждого висит вот такой фонарь. Над вами висит фонарь, над а да, у нас и не висит. Так мы же просим не о каких-то там цветочках, мы просим о серьезных вопросах, которые обеспечат жизнь и безопасность наших детей, наших семей. Я говорю, что вы сейчас подавали, это я вас смотрю, там еще 27 мая, то есть вы давние, а где я говорю, вы спрашиваете у этих органов, которые ничего не сделают? Понимаете, нам бумажки, я, мы вот сейчас тоже вас тонной завалим, что толк? Нам нужны действия и безопасность, нам нужна безопасная дорога. У меня дети сейчас катаются на, э, вот здесь перед мостиком, где мы с стояли, там, да, хороший асфальт, они на роликах катаются, но это же у меня сердце выскакивает. Я говорю, сынок, выходи, их ругаю, я не кататься, но они все равно там, папы нет, они схватили ролики и катаются. Кто будет отвечать, это не дай бог ребенка событий. Нам сейчас написать коллективное письмо, сказать, что виноваты в смерти наших детей будет Светлана Николаевна. Вам же такая форма пойдет ответственность? Наверное, неприятно, правильно? Значит, вы теперь, раз вы боитесь, вы по закону должны отвечать перед государством за обеспечение безопасности жизни данных граждан, тем более детей. Когда детки выходят с автобуса, какие меры предпринимаются, когда они выбегают, переходят? Должны быть учителя, выйти с лошками, там перекрыть. Должен быть знак. А вообще, по большому счету что если я на дороге вот туда в школе завез и там спокойненько высадили на площадку. Одна да. минута ничего не решит, но детям здоровье э, сбережет. На моих глазах девочку сбили в школе. Мы, мы... <клёх> так это трагедия была для, для, для всех родителей. Да. А, да. Угу. То есть вам нужно быть настойчивее. Пришла бумажка, Ну, вот что только что вы направили в мае место, там да, дорожные знаки и прочее. Ну, ну да, ответ, и, ответ, и... ответ есть же? Повторно написано. И плюс того еще посланы ваши письма, которые обращались в РПК, я тоже администрации. с 22 мая вы уже могли подать дело в суд, представляя наши интересы. Если вопрос не рассматривается, вы пишете ОБРшну, ДИТы, знаки, и никто не реагирует. Почему да, в суд это, никто это, еще это, не подал? Понимаете? Об этом было написано главе администрации, что глава администрации тоже подключался под этот тест. Да, все... да пока глава подключится, это вопрос нашего жизни, обеспечения, эти вопросы решаются. решаются экстренно. Понимаете? Слишком мало шагов, слишком. Это я могу писать такие запросы, как просто ну, какое-то личностное лицо. А вы у нас представляете все-таки власть. Мы так надеемся, орган самоуправления. Ну мало, Светлана Николаевна, это жизнь моих детей, и моя в том числе и остальных людей. Вас, мы с вами стали задавать в Гремосе, это вас не сбила, ну не то там, пока ситуация была, они не слись вообще. В этих трецепных только подлетают, их три летит. Так это мы еще взрослые, у нас реакция есть, какой-то опыт. А дитя, не дай бог, вот так вот, растерялась, испугалась, упала, раскатали, 80 тонн проехала, все, и в местности. Вы понимаете, о чем мы? Мы тут, почему мы начали уже так активно? Потому что нас допекло. Бездействие власти, бездействие районных властей. И что нам -то? Перекрывать дубину, ложить на, на, дорогу, перекрывать это движение? Что? Сделайте что-то. Обеспечьте безопасность наших детей. Обеспечьте безопасность наших домов. Дома трусятся. Мы сейчас следующим запросом, просто не все успеваем написать. Вам. Следующим запросом будет у вас э, не то, что запад или там предложение, запрет, чтобы э, от лица громады запретить провоз, э, проезд по этой дороге тяжеловесных шов. Многие да тут сидят и текстов... Вот так вот кричит все. Они не закатали, там выпали то было ну, выпалено там дома, что так, подпрыгивал. Где-то больше года он подпрыгивал. А это закатали, но ну, не доделали сбоку. И обратно же прыгали. Слава Николаевна, вот эта работа вас как секретаря. Дома и все это уровень секретаря делать вот эти запросы. За это мы вас благодарим. Но уровень вы подписываетесь и осельского головы слишком мало. Шевченко в свое время ездил в Киев, встречался с Тимошенко, добивался. Соответственно, может быть, вас уже пора тоже делегировать в Киев, раз нас не слышат на всех этих уровнях. Я хочу сказать, что когда Шевченко ездил в Киев, то все вопросы, естественно, писал секретарем. Не просто так ездил. Правильно. Но Если человек ездил. Я хочу сказать, что, естественно, что очень тяжело быть в одном лице. Исполнять одно и другое. Если сделал то, то что по секретарю, то, естественно, пустишь. Да что по голове, да? Вот буквально. Сейчас мне нужно заниматься клубом, потому что клубы. А почему мы не можем переизбрать другого голову? Вы оставайтесь секретарем, но пускай будет другой человек, который будет головой. Мы комиссию. Заседание наших постоянных комиссий, две комиссии мы заседали. социально экономической, экономической сферы, депутатской деятельности на котором рассматривали вопросы и вопросы энергообеспечения наших населенных пунктов. Mm -hmm. И снова же по дорогам, и по выборам. То есть сейчас на дистанции запады рекомендации и главе районной администрации, и районный совет на дистанции, и в энергонадзорах, и в автодор, то есть тоже мы mm -hmm. Дополнительно еще работаем в этом плане, uh -huh. вот. дали даже запрос в администрацию, ну, сегодня должны привести по поводу выборов, не знаю, что они там ответят, потому что С таким... То есть была рекомендация, что нам этот ответ нужен для того, чтобы продвигаться дальше, uh -huh. идем мы в законном русле или нет, uh -huh. проконсультировать. Да? Вот, поэтому работа ведется. А, по поводу, я же говорю, по поводу клуба скажу Татьяне вам, Татьяна Ивановна, вчера, позавчера я привезла счетчик, счетчик не разрешил подключить, но мы можем подключить, потому что дальше документы тогда появляются. Мне нужно ехать в Горловку. В Горловку ехать надо... день. А почему вы не реагируете? Вы же понимаете, вы же закон знаете, территориальная громада решила, тем более мы вам уже решение свое дали. Я, также и вижу, и вижу, и вайфу, я, я понимаю, да. ну так что мы... Рост, я думаю, многие поддержат. По вопросу служебного транспорта. У нас здесь, здесь единственная машина служебная, это машина амбулатуры. Почему? Вот вы видите, что вы как человек, работник едете на велосипеде. Почему тогда данная машина используется э, не по назначению? Почему э, ну как, заведующая амбулатория и на работу ее едут забирать? Почему она сначала не едет на велосипеде туда? И вот с этого момента, когда она пришла на работу, как и все туда ездят, все что вы ездят на велосипедах туда. Потом мы а нас... вызываем она... скорую помощь. Потом она садится. А Какие-то скорую помощь. А для нас нет. А и значит получается, что когда я вижу, стою на остановке, где-то веду школу, стоит бабушка Клава. Говорю, бабушка, а вы куда? Того вот жду майданского автобуса, там, за два, за рубля еду на уколы. На уколы едет в Крестнянскую Болотовую. Говорю, а как же есть это? А они говорят, бензина нет. Значит, бабушку Клаву отвезти на уколы, бензина нет. А э, как? Как? Наталью Игоревну поехать встретить с работы и вернуть потом на работу, причем в полчетвертого вечера, хотя еще рабочий день там до шести. Уже, вот почему такие, понимаете? Значит, если э, человек должностной, он вправе использовать машину по самому назначению. И может у нас есть факт, что вы на встрече с, с людьми ездили на этой машине. Да. Что, что здесь не так? Почему люди э, не вправе пользоваться да, машиной? Если Если что-то свободно, вы можете ее использовать. Она вас сюда привезет с печатями, со всеми прием Врач. Врач. граждан. Врача нет. Врача ждать но мы пока прием граждан. Значит, надо вас. сделать забор, чтобы, на чтобы да, нам да. выделили такой транспорт. На да. Сельский совет. Да. да, 50 тысяч отдавать не на покупку автобуса куда-то, а купить машину все правильно. на определенные день если определенные до обеда, они все там, <съем> значит машина до обеда свободно стоит. Можно каждый день, можно один день каждый день. Каждый день хотя бы два раза в неделю. Но могли выделить на пару часов, там на а потом давать, приехать, потом забрать. Вы знаете, очень хорошо, конечно, выездные приемы, в работать. Вот мы с Еленой Николаевной брать документы. Хочется, конечно, мало, потому что, может быть, просто мы не встречались часто, но тоже часто, да? Ну, вообще да. не встречались. Да. Ну, я скажу, вообще, может быть, с вами не встречались, но мы но ну, вот, кинулась брать документы, шо брать с Еленой, Николаевной, давайте варим, шо, варим по земле, варим карты, варим пои. То есть для того, чтобы человек пришел полностью, разные вопросы, и по нотариату, и по, разной э, ну, разные уже бывают жизни, да, и справочки, и так далее. То есть нужно вообще брать с собой по хозяйственной много для того, чтобы. Вот человек сейчас придет по, э, по личному вопросу, я могу сейчас справочку выписать. Посмотрите, а вот